Харапов Олег Андреевич, 1998 года рождения. Родился и вырос в Рязанской области. Политика – это возможность решать проблемы людей и влиять на ситуацию, а не стоять в стороне. Мне, как молодому жителю нашей области, видны все минусы и плюсы, иначе, чем людям старшего поколения. Считаю, что молодежь должна быть широко представлена в новом составе Рязанской областной думы. Это даст положительный импульс и принесет свежие взгляды на старые системные проблемы. Поддержите меня и других молодых людей на предварительном голосовании. Мы готовы работать на благо жителей нашей области.